Привет, друзья, ставьте лайки, обязательно пишите свое мнение в комментариях, а теперь поехали. Эта история начиналась с того, что в 2001 году Ма Сянсяо, будучи уже на пенсии, стал продавать деревья. Он не думал тогда об экологии или о каком-то подвиге. Ему просто нужны были деньги, чтобы заплатить по счетам и купить себе лекарства. Но то, во что вылилась эта история, не может не восхищать. Изначально Ма Сянсяо служил в армии. В 23 года при выполнении заданий он заразился инфекцией, с которой ему пришлось сражаться несколько лет своей жизни, из-за чего в конечном счете ему пришлось в 1974 году уйти из армии. Он стал работать фермером и учителем у себя в деревне, даже, как он вспоминает, был первым среди соседей, у кого появился собственный телевизор. Но все это время болезнь не отпускала его, и в 1984 году ему ампутировали правую ногу ниже колена. Однажды в 2001 году Ма увидел историю о человеке, который садил деревья и этим зарабатывал на жизнь. Мужчина подумал, что и он так может. За деревней был склон, где росло несколько деревьев, и если эти деревья размножить, то в конце концов их можно будет продать. Добраться до холмов и склонов для одноногого мужчины было не так просто. Сначала нужно было воспользоваться тук-туком, а затем с помощью костылей он медленно поднимался по склонам вверх и вниз. В этой местности никого кроме него не было, и если бы что-то с Ма случилось, вряд ли бы кто-то смог ему помочь. Ма признается, что много раз падал, ударяясь о посаженные деревья и камни на склонах. В 2005 году, 4 года спустя, после начала этой затеи, он даже потерял свой палец. Случайная царапина на руке мгновенно активизировала жившую в его организме инфекцию, и Ма пришлось самостоятельно отрезать себе палец, пока воспаление не поразило всю его руку. И все же стоило Ма немного подлечить свои раны, и он снова отправился в свою рощу. Каждый день он вставал в 5 утра и проводил на склонах целые дни. Выживала семья в то время только благодаря небольшой пенсии от государства, которая полагалась раненым ветеранам и ветеранам, живущим в сельской местности. Ма рассказал журналистам, что его пенсия составляет 370 юаней, что равно примерно $55 в месяц. Каким-то образом история о Ма, который не сдается, несмотря на все тяготы жизни, попала к журналистам. Сначала ему помог местный департамент лесных насаждений. Они подарили Ма несколько саженцев. В прошлом году около 30 человек регулярно помогали Ма заботиться о деревьях. На его счет постоянно стали перечислять деньги неравнодушные люди, так что эти деньги пошли на покрытие долгов. А в 2008 году китайское правительство решило отблагодарить Ма за его вклад в экологию страны и полностью покрыло кредиты семьи Ма. Ма привязался к своей роще и уже больше не мог ни перестать заботиться о деревьях, ни заставлять себя продавать их. Сейчас я понимаю, что просто не могу продать эти деревья, они дают мне ощущение наполненности. Я буду продолжать сажать их до самой смерти. Я хочу оставить зеленое богатство своей стране и будущим поколениям. За последние 19 лет Ма Сянсяо провел почти каждый день на безлюдных склонах, заботясь о своих деревьях. Он посадил около 17 тысяч деревьев, и, как признается сам ветеран, он уже не может относиться к деревьям как к просто растениям. Для меня это мои солдаты, которыми я командую. На этом я с вами прощаюсь, подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте перейти на наш сайт Остроумно, странички в Instagram и Facebook, ссылки в описании.